Законом Украины про державный бюджет на 2015 год установлены размеры прожиткового минимума для разных категорий населения. На данный момент изменения на выплаты не отличаются от від выплат с 2014 года. Прожиточный минимум для детей возрастом до 6 лет составляет с января 2015 года 1032 гривны. Для деток от 6 до 18 лет этот размер будет 1286 гривен. Для трудоспособных лиц 1218 для нетрудоспособных 949. И минимальная заработная плата на 2015 год с января составляет 1218 гривен. Сумма пособия при рождении ребенка остается такой же – 41 280 гривен. Это общий размер пособия при рождении ребеночка. При этом 10 320 гривен платится единоразово сразу при начале выплаты пособия, а затем в течение трех лет платится сумма пособия в размере 860 гривен ежемесячно. Для деток до 6 лет. 309 гривен 60 копеек, деткам от 6 до 18 лет 385 гривен 80 копеек. И если ребенок учится в учебном заведении до достижения им 23 лет, сумма пособия будет составлять 365 гривен 40 копеек. Деткам под опекой до 6 лет предусмотрена выплата в размере 2064 гривен, а деткам от 6 до 18 лет максимальный размер пособия составляет 2572 гривен гривны. Для э, инвалидов с детства первой группы, которые относятся к подгруппе А э, с надбавкой на уход, с января будет платиться 1660 гривен 75 копеек. Для остальных инвалидов первой группы этот размер пособия будет 1423 гривны 50 копеек. Для инвалидов детства второй и третьей группы выплата предусмотрена в, на уровне прожиточного минимума для нетрудоспособных лиц. Это 949 гривен. На деток-инвалидов, которые относятся к подгруппе А, возрастом до 6 лет платится пособие 1696 гривен 30 копеек. Это с надбавкой на уход. Для остальных деток до 6 лет платится с надбавкой на уход 1180 гривен 30 копеек. Если ребенок старше 6 лет, до 18-летнего возраста, так лицо, ухаживающее за таким ребенком-инвалидом, при условии, что у него установлена подгруппа А, будет получать 1950 гривен 30 копеек. Для деток от 6 до 18 лет без подгруппы А с надбавкой на уход сумма выплат составит 1307 гривен 30 копеек. Варто зазначити, що допомога по догляду за дитиною до досягнення трьох років наразі не передбачена законодавством. У зв'язку з цим виплати в розмірі 130 гривень зараз призупинено. Якщо у клієнтів Слов'янського управління соціального захисту населення є питання з приводу розрахунку прожиткового мінімуму чи будь-які інші питання стосовно соціальних допомог, можна звернутися за телефоном 341 48.